Мы жили в деревне, и у соседей была огромная собака, ужасная, такая, как дракон. Она лаяла не вот так вот, а вот так, как чужой. Все ее очень сильно боялись, ее звали Мираж. Наверное, потому что, господи, у меня здесь огромная собака. Нет, я всего лишь Мираж. Она ненавидела все живое на этой планете. Она с первого дня жизни сидела на цепи, понимаете? У нее даже конуры не было. Цепь просто тупо уходила в землю. Мне кажется, прям в ад, прям в преисподнюю. Мне кажется, конец этой цепи в руке держал сатана. Поэтому он так с ней гулял. И никогда не заводил домой, потому что все обосрались бы там, мне кажется, в аду там. Насколько все боялись эту собаку, все равно каждый раз с ребятами перелезали через забор и выбешивали. Что-то харкались, кидали какие-то камни, палки, собак поменьше в нее. И она просто... Вы знаете вот эту ситуацию, когда собака настолько злая, что она натягивает цепь так, что не передние лапы повисают в воздухе. Вот этой собаке все лапы были в воздухе, все 4. Она просто лаяла в воздухе. Вот это. Нас не останавливало, серьезно. Но когда она сорвалась... Через секунду все были дома. Я не понял, как произошло. Я видел, как рвется цепь. И вот она все, и вот ее пасть, а вот моя шея, и я дома.